Интересно, что эта машина сделает со мной? Так, мне тоже очень интересно. Нет, мои волосы и шляпа. Что это за фиолетовая жидкость? Почему у меня появился хвост и изменилось тело? Нет, я стал Фури. Это видео набрало так много лайков. Я просто обязана тоже стать Фури. Мне уже интересно посмотреть, что со мной станет. Стой, Ксюша, не иди туда. Он серьезно думает, что сможет меня остановить? Отстань, Фен, мне лайки важнее. Ой-ой-ой, это что такое? Что-то мне уже стало как-то не по себе. Куда пропала моя одежда? А, куда меня затягивает эта фиолетовая жидкость? Все бы, конечно, ничего, но что с моей ногой? Ой-ой-ой, а куда мы дальше идем? Кажется, я стала розовой Фури. Ставь лайк, если тоже любишь Фури. И подписка, если